приветствую. Сильно устали? Да так уже, глаза немножко пересыхают. 3-4 часа. Что-что? Уже как бы 3-4 часа в Да нет, просто топит жара в помещении, сушит глаза. Понятно, понятно. Слушайте, смотрите, как бы, ну, не буду задерживать, тут словах. Как вы думаете, на самом деле как бы США и Россия договорятся? О чем? Ну чтобы было, чтобы люди люди не умирали. Так Россия может давным давно их вывести свои войска из Украины и они умирать не будут. Ну договорятся. О а выводе войск из рос... российских из Украины, я хотел бы. А, там уже четыре области наши договорятся. И еще раз, вы меня спросили, я вам ответил: если Россия выведет этих людей, вой... войски ваши, все туда, в Россию, война прекратится в тот же день. Все остальное а -а -а это фикция. То, что вы там себе понаписали в Конституции, Путин обкакался очень сильно. И пытается сейчас это сделать, тяговая все больше и больше людей, ваших людей на убой. Наши это свое защищают. Это наша святая обязанность. И по Конституции, и по долгу, и просто святая обязанность. А что ваши буряты, тут вот это херяты, россияне тут делают? Они сами не знают. Им Путин сказал, это наше, Давай. а оно не ваше. Да. Давайте а, не ругаться. Давайте. А, я же не скажем, ругаюсь, я как... а вам объясняю, как и будет это все. А на данный момент 70% занято Луганск, Донецк, это называется Запорожье. Это называется оккупировано. Запорожье никем вам не занято. Запорожская область часть, да. Запорожье, как есть Украина, так и будет Украина. Донецк освободят. Донецк оккупирован. Как когда-то Киев был фашистами оккупирован. Освободили, освободили. Немцы Вывески свиняли, рейхсмарки запускали, паспорта выдавали. Где немцы? Где немцы в Киеве? Нету немцев в Киеве. Так будет и в этот раз. И с Донецком, и с Луганском, и Мариуполем, и с Крымом. Россия уже заканчивается. При том, что она очень мощная, сильная держава. И вы улыбаетесь. Но это ну, хорошо, надо, что надо, вы это не чувствуете, тем более... Ладно, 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 ладно. Да. Ладно, ладно. Смотрите, еще в двух словах. И а, ЕС тоже говорит. Тоже не поставит, а то поставит. Смотрите, а вы, вы, кто-то что-то вам говорит. А я говорю так. Каждую ночь наши берут и палят да. НПЗ. Вот этой ночью Сызранский. До этого Славянск на Кубани До этого Волгоградский До этого там какой-то Хирятский и Пурятский До этого перекачивающая станция Каждую ночь Кто-то что-то говорит А наши берут и делают Вот делают А вы знаете Хотелось бы и ваше мнение Насчет того, что наши делают Одабриваете это или нет? Это же война теперь уже на вашей территории вы Знаете, вы знаете вам, какое мое мнение Скажите Украина, народ славянский. Славян. Значит, надо... Славянский. Значит, значит, надо объединиться. С кем? С тем, кто нас убивает? Как вы и думаете? Просто и, и просто и просто думать. Мы же думаем. Вы думаете? И убиваете украинцев? Для чего вам нужны убитые украинцы? Что вы говорите нет? Вы таким образом себя успокаиваете или думаете, что сами себе вы можете соврать? Но ведь вы же врете сами Я себе. Вы же знаете, что здесь идет война. Погибают ваши россияне. Путин отправил на войну ваших за непонятной целью. Наша цель понятна. Это наша территория, мы обороняем. Для чего ваши пошли сюда? Во-первых, вы уже не там, не, не в Украине, скажем так. Но мое мнение это наш славянский народ, который нас просто надо объединить. Смотрите, я ваш славянский вы народ. Смотрите, я ваш славянский народ. Я поговорю по-русски. Я говорю по-русски. Вы, вы просто вы просто вырусь. Вырусь? Я, я русским никогда не был, я украинец. Вы просто объедините. Вас вырезаем... А, вот нормальных А, фашистю ну, Немцы тоже не обижайся, так, не, Немцы, не, не немцы не тоже обижайся. так шли и говорили: нормальных оставляем, а там евреев, коммунистов вырезаем. Немцы же такие же были. Вы как бы, знаете, скажем так, вот немцы уже до сих пор не могут опомниться. Правильно, а вы тоже, вы тоже больше ста лет будете. Ну только вот, вот, немцы продвинутая цивилизация, они были культур трейгеры. Расио, они хоть какую-то культуру не а вы Россию. только балалайки и лапки можете плести? Россию реально 90-е годы от Горбачев реально как бы уничтожили. А, а, вы, а вы где были Но... в этот момент? Я? Ага. Я ну, родился. Горбачев. Сколько вам лет 90-е? Что вы такое говорите? <свеч> ну, самое главное. сколько вам лет? Полтос. Нашлись люди но которые могут поднять и да. подняли Кто эти люди? Россию, Куда его? же они подняли? НПЗ от а вас знаете? Смотри, отвернулся. Ну давай так, по очереди же говорим. Мари. Весь мир от вас отвернулся. Э, нефтянка не работает. Э, НПЗ горят. Вы начали флот там непонятный какой-то серый применять. Ладно, параллельный ладно. импорт. У вас китайцы уже платежи даже не принимают. Что, что же добился Путин? Сейчас можно. Можно. Я в 90-х ну, годах бегал, брал талоны, чтобы хлеб купить. И кто это делал? Кто это сделал? Ну кто? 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 Не... Ну так вопрос, а вот кто? В я... кто? 90-е годы, в 80-е, я брал талоны, талоны, чтобы купить хлеб. Да. да. Ну, почему тогда не да. власть не сменить в 80-е чтобы ни талоны, ни не талоны и хлеб не покупал. А вот теперь, ребятки, 80-й, 90-й, 20-й, я просто пошел, купил эту кепку. Мне хлеба. Как так? Я просто беру сколько хочу. Ответить? Это просто хлеб. мир поменялся. Нет проблемы с голодом. Ребятки, объясняю проще. Я не знаю, как вам объяснить, но мне просто нравится. Нравится да. что? Цены? Что ваши погибают в Украине? Надо рассказать это матерям, этим русским, российским э -э, матерям. Хватит, которые... хватит, хватит, так хватит. как хватит? Ну ваши что, говорю... погибают для чего? Чтобы ты хлеб покупал? Чтобы Путин у власти ребятки, сидел? Для чего ваши погибают? Ребятки, Объясните. хватит. Разговор сказал о том, сейчас идут, переговоры. И они... Не... Переговоры. Да, Война, мои... третья армия, да, вторая кончится. армия мира уже на переговоры согласна. Офигеть. То Киев за три дня, который Путин не говорил, то уже на переговоры пошли. О. С кем? С американцами. Ну, ну, О а чем вы скучно, говорите? Скучно. Скучно. Я думаю, три дня скучно. говорил кто? Американец. Говорить а -а -а. не буду имя. А, а, потому что не знаю. Хватит, ребятки, хва... ребятки хватит нас сталкивать Лбами. Мы один народ. Которого вы пытаетесь убить? Мы один народ, но который. Нет, не вышли. Вам нет прощения. Каяться будете, лазить на коленках, Ты распадетесь. Кто? Я украинец. Ты кто? Я россиян. Ты кто, скажи ненавижу. мне, пожалуйста. Я Ты украинец. кто, чтобы решать, чтобы Я. мы. Именно После... я и наши ребята из ЗСУ, наши медики, наши все, наши бойцы, вот они решают вашу судьбу сейчас, нашу судьбу и вашу. Ты никто, ты просто это, никто. Это у, а вас, о, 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 это у вас поле вы никто. боя, вот поле вы, боя. Вот Возможно, вы... ребята да. решат, кто есть кто. Да. Понимаешь? Вот они уже решают. Они, НПЗ они ваши славяне, НПЗ они русифичные. А ты просто раздор раздаешь, понимаешь? Раздаю раздор. Это смешно. И вот теперь, и вот теперь. А ты три вот, вот минуты назад ты уничтожать над меня собирался. А я раздор, а я же про тебя ну, в вообще. Коем не с... ну, в коем случае. Ты же мне сказал, в случае. я же пишу. Все же записано, что ты меня уничтожать да, ты собирался. Напиши что хочешь. А то есть ты меняешь мнение по ходу пьесы. Переобуваешься вот так просто, да? Ой, да, скучно я тебе сказал, что Все. Ты... со скучным. Скучно, Шао. понимаешь? Я понимаю, я скучный. Правда, она скучная. Комментируйте, подписывайтесь, ставьте лайки. Вам тут таких найду сейчас еще, наверное.